Хочу отдать должные Зирки. Они хорошо сегодня, в принципе, хорошо хотели играть, да, хотели играть в футбол, не закрывались на своей половине, пытались нас прессинговать. Я думаю, такой футбол нравится, нравится болельщикам. Они, конечно, могли приехать сюда в Киев, встать один человек сзади и просто выносить мяч. Но видно, что у команды есть какой-то почерк, они хотят играть в какой-то футбол, поэтому они, ну, могу им только поаплодировать за такой футбол. Ну, не выигрывали дома уже три игры, поэтому хотелось порадовать все-таки наших болельщиков победой. Я считаю, что те немногочисленные болельщики, которые сегодня пришли, получили действительно удовольствие от футбола. Но в каждом тайме по, по, по голу это в принципе как бы победа малой кровью, не напрягаясь, учитывая евровыезд. Я не могу сказать, что не напрягались. Старались использовать каждый момент. Но видите, сегодня их было достаточно, но где-то реализация подводила. Но самое главное, что, что есть моменты, и за что нас критиковали, да, что где-то было мало остроты там в последних играх, то сегодня я считаю, что сыграли, сыграли хорошо в атаке. А что нужно гладкому для того, чтобы забил? Ну, я, я за себя могу сказать. Я не знаю, что, что мне нужно, чтобы забить. Я уже не забиваю непонятно сколько. Поэтому нужно, нужно в, себе, в себе разобраться, а не еще советы другим давать. Ну вот ассистировал Цыганкову, Цыганков забил. Можно ли сказать, что уже на какой-то уровень стабильности выходит этот молодой игрок? Я, я неоднократно говорил, что парень очень перспективный. И самое главное, чтобы он работал и не останавливался в своем развитии. И если он будет работать, то вырастет в хорошего футболиста. Сергей Станиславович Ребров на пресс-конференции утверждал, что никакого кризиса в команде не было. Собственно, твой взгляд на вещи. Ну, я я не, не, не знаю, что кризис не не кризис. Я могу сказать только то, что э, результата не было, да, и проиграли и Наполи, проиграли Ворскле, проиграли и Заре, поэтому где-то, конечно, наверное, психологически немножко немножко нас это подкосило, но сейчас выходим из, из этой ситуации. Я не, не хочу там назвать кризис, это не, не, не кризис. Просто, просто играли плохо, проиграли. Играем хорошо, выигрываем. Впереди сборная Украины. С хорошим настроением будем готовиться. Две, две очень важные игры, поэтому будем, будем готовиться. И нужно все-таки выигрывать. Мы не маленькие дети и не один год уже играем и за клуб, и за, за, сборную. Так что все, все ребята профессионалы поехали, сыграли за сборную, отдали там все силы, приехали сюда в восстанов, восстановление и готовимся, готовимся к следующим играм. Сейчас у нас такой график, что Проходных игр нет. Что в сборной нужно набирать 6, 6 очков. Что, что здесь, в чемпионате, мы уже отстаем на 6, 6 очков, поэтому мы не, не имеем вообще права терять. В Лиге чемпионов тоже, если мы хотим выходить из группы, нам нужно выигрывать. Так что расслабляться некогда. Работать, работать, еще раз работать и набирать очки. Спасибо, Все, Спасибо. А на